Доброе утро, Стоп Гейм! В эфире Инфакт. Warhammer 40 000 Space Marine 2 еще не успела выйти, а ее уже слили в сеть. Причем не демку, а полноценный играбельный билд, который очевидцы нарекают готовой полной версией. Кто-то говорит, что билд рандомно запостили на трекере. В слитой версии отсутствуют только некоторые строчки текста и финальные варианты ассетов. Присутствуют и бинарные файлы сервера, что означает, что теоретически можно запустить мультиплеер. Файлы датируются 20 июня. А еще, будьте внимательны, есть сообщение о том, что в этот билд вшили майнер. Так что лучше не рискуйте, до релиза осталось всего ничего. Правда, слив означает, что интернет вот-вот заполонят спойлеры, поэтому фильтруйте входящие источники информации. Разработчики сообщили, что огорчены этими событиями, и также добавили, что слитому билду на самом деле уже как год. Ну, не знаю как вы, а я таки попридержу свой цепной меч до 9 сентября, когда Space Marine 2 стартует на ПК, PlayStation 5 и Xbox Series. Студия Warhorse собирается отблагодарить своих самых преданных игроков. Когда коллектив занимался разработкой первой Kingdom Come, средства на производство собирались на краудфандинговой платформе Kickstarter. Так вот, тем, кто пожертвовал тогда на создание игры крупную сумму, Warhorse раздаст вторую часть бесплатно. Один из получивших письмо счастья пользователь рассказал, что выбирал тогда уровень Duke, эквивалентный $200 или 150 евро. Выходит, ключи отправят и остальным, кто вкладывался на этом и более дорогостоящих уровнях. Ну а всем остальным придется платить денежку. Kingdom Come Deliverance 2 выйдет когда-то в этом году на ПК, PlayStation 5 и Xbox Series. Японская студия Minakata Dynamics анонсировала градостроительный симулятор Whiskerwood, в котором строить дома и великое будущее мы будем не для каких-нибудь компьютерных человечков, а для мышей. Владычество кошек распространилось по всем известным землям, но остались земли и неизведанные. В путешествия по морям отправляются усатые грызуны, которым предстоит исследовать богатые ресурсами острова, основать колонию и успевать платить дань своим шерстяным покровителям. Острова эти будут небольшими, однако мышиные поселения от того меньше не станут. В Whiskerwood ставка делается на вертикальность, придется строить хитроумные лабиринты конвейеров, лифтов, горок и труб. Мы будем постоянно балансировать между удовлетворением нужд наших подопечных и требований кошек. Мыши обладают своим характером. Кто-то любит жить один, кто-то предпочитает селиться в глубине индустриального сектора и так далее. Разведывать придется и морские просторы при помощи кораблей. Наконец, в игре будет терраформинг, погодные условия и различные требования для взращивания пищи. Даты выхода у Whiskerwood пока нет, а среди платформ числится только Steam. Уже на следующей неделе в Dead by Daylight будет запущен свежий режим, который удвоит количество игроков на матч, то бишь играть будет 2 убийц и 8 выживальщиков. Кроме того, герои получат уникальные способности, а система подвешивания на крюк будет переосмыслена. Новый режим дадут пощупать с 25 июля по 8 августа. А вчера в игре появилась знаменитая расхитительница гробниц, храбрая авантюристка, да и просто хороший человек Лара Крофт, образца последнего перезапуска серии. В ДБД Лариса умеет быстро перепрыгивать через препятствия, если не ранена, раскрывать ауру убийцы и снижать сложность активации генераторов. Единственный минус, чтобы поиграть за Ларку, придется для начала купить с ней дополнение. Ну и третья новость. Авторы Until Dawn и The Dark Pictures Anthology опубликовали трейлер игры по мотивам Dead by Daylight. The Casting of Frank Stone станет сюжетным спин-оффом в форме типичного для Supermassive Games мыльного кинца. По сюжету 4 друзей отправляются снимать ужастик летом 1980 года. Однако во время сего действа внезапно пробуждается древнее зло. Игра выйдет 3 сентября на ПК, PS5 и Xbox Series. Предзаказы открыты. Создатели экшен-RPG Tower of Fantasy представили фри-то-плейный ролевой боевик в открытом мире Neverness to Everness. Место действия — город, обитатели которого привыкли жить бок о бок с потусторонними штуками, вроде поехавшего скейтборда или телевизороголовой выдры. Нам же предстоит охранять покой горожан и охотиться на агрессивно настроенные супернатуральные штуковины. Ну и гачу крутить, конечно, куда без этого. Кроме того, в игре можно будет обзавестись собственным домом, управлять бизнесом,
классом, участвовать в гонках и так далее. Neverness to Everness выйдет неизвестно когда на ПК, PlayStation 5 и мобилочках. Открыта предварительная регистрация. Портал Video Games Chronicle сообщает, что на грядущей выставке Gamescom 2024 нас ждет рекордное по меркам этого шоу количество компаний, изъявивших желание принять участие. Среди них числятся 2K, Bandai Namco, Capcom, Electronic Arts, Focus Entertainment, Konami, Sega, Square Enix, Ubisoft, Xbox и многие другие. Вести церемонию открытия будет Джефф Килли. Как обычно, будет куча новостей, трейлеров, осталось только дождаться 20 августа. Помощник гейм-директора CD Projekt Red Павел Саско рассказал, как много в компании работают бывших моддеров. По его словам, половина команды, отвечающей за квесты во второй части Киберпанка, это бывшие творцы модификации, некогда создававшие контент для третьего Ведьмака, того же Киберпанка и даже Старкрафта. Авторы модов трудятся и в других подразделениях проектов. Например, небольшая команда Jigsoft, создавшая инструментарий для моддинга в Дикой Охоте, полностью состоит из моддеров. А 20-летний парень, выкативший офигенный мод, переносящий пролог первого Ведьмака на движок третьей части, в данный момент занимает сеньор-должность в команде нового Витчера. Для этого его специально релоцировали из Австралии в Польшу. Саско призывает молодежь пробовать себя в делах мододеловских, ведь именно из моддеров в итоге получаются лучшие в своем деле разработчики. Несмотря на то, что студия IO Interactive сейчас работает сразу над двумя новыми играми, она не собирается забрасывать серию Hitman. Директор по развитию намекнула, что уже в этом году нас ждет пара сюрпризов по этой теме. Что именно это будет, не уточняется, но скорее всего какие-нибудь контентные добавочки в духе недавнего явления World of Assassination Конора Макгрегора. В то время как многие компании затягивают пояса и выдворяют из своих студий девелоперов, IO наоборот расширяется. Штат в брайтоновском отделении собираются увеличить аж на 100 человек. Кроме того, компания переманила к себе нескольких сотрудников из коллектива Hangar 13. По мнению директора по развитию, студия процветает, так как прислушивается к сообществу, идет ему навстречу и не заставляет своих разработчиков трудиться над тем, что им самим не нравится. А еще бюджеты игр не раздувают и постоянно ищут новые источники финансирования. И последняя новость. В Steam стартовал фестиваль файтингов. Хорошими скидками обзавелись Tekken 8, Guilty Gear Strive, Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 и другие большие и малые проекты, призывающие разбивать виртуальные лица. Фестиваль продлится до 22 июля в 8 вечера по Москве. И на сегодня это все. Захаживайте на наш сайт за свежими статьями и видосиками. Из последнего Василий Гальперов и Семен Окороков выкатили почти 2-часовой выпуск разбора полетов, посвященный второму Биошоку. Приятного просмотра и хорошего дня!